Здравствуйте, меня зовут Наталья Вячеславовна. Я жена супруга Сергея. Вот. У нас Сергей пил. Вот, когда мы познакомились, он пил. Дальше больше. Вот. Выпивал 4 года. Скандалы, уходы, постоянно как бы жизнь не жизнь. Вот, и я не могла забеременеть. Потом Сергей узнал, то есть мы вместе узнали, что можно обратиться в центр террас и закодироваться. Он, значит, пошел после очередной пьянки было ему очень плохо, он значит, обратился, ему сказали, когда подойти. Мы пришли вместе, я решила его поддержать. Вот. Прошли лечение. Прошли лечение. Через буквально дней 10 я узнал, что через две недели узнал, что беременная. Вот. У нас родился сын. Сначала, конечно, было тяжело Сергею очень. Все его как бы раздражало, запахи вот от пьющих людей. Вообще вот этот, кто пьет рядом, как бы немножко был он раздражен, было тяжело. Ну, потом вот родился сын, все наладилось. Вот. А через два года у нас родилась дочка. Все хорошо, муж занимается дайвингом, рыбалкой, Ходим на природу, все с семьей, все замечательно. Вот. Через первый раз он кодировался на три года. Потом три года прошло. Он решил, что сможет этот процесс контролировать, но у него не получилось. Дальше больше, все началось по новой. И вот в мае этого года он закодировался на пять лет. Все замечательно. Спасибо большое медцентру ТЭРС, что нам помогли, что у нас полноценная семья и все хорошо. Мы живем дальше замечательно. Спасибо.